Я нас поздравляю. Наконец-то мы сделали и наконец-то мы перебили. Ол лямо. Ебануться можно. Просто можно охуеть. Стала общую сумму запуска, которую мы с тобой сделали за 4 запуска, 30 тысяч долларов. Наш запуск у нас был на сколько? 3 тысячи долларов. Это такая Аня, которая с самого начала скидала там последний день, и типа пообещай мне, что я не буду бомжом, понимаешь?

<анкредит> блять, мне кажется, все важные события в моей жизни, блять, Ивана, полечу со мной. Зашли, уже, короче, нового мужчину нашли. Уже, блять, запуск сделали, блять, деньги заработали. Скоро еще, дай боже. Mm -hmm. e -e, Что-то купится. Уже, блять, честно... Свадьбу, Видмит, это иди, дай бог, расстаивайся. Я устала, Ивану полечу, блять, вот что она пол жизни прошла, блять. Короче, вообще, я нас поздравляю, я считаю, что мы молодцы, потому что, блядь, каждый запуск его, по сути, типа, растет, и растет, по сути, типа, на, на 100 плюс тысяч в запуске. Это хорошо, при том, что особо сильно, ну, типа, это же не то, что мы там увеличили аудиторию, блядь, x2, ну, типа, добавляется, там, типа, близко до 2000 людей, типа, во время запуска, и старые люди, и цены, короче, очень круто, очень круто, очень круто. вот до, до 500 вот прям хотелось дойти, да, особенно там, не знаю, там 380, либо что, и ты понимаешь, ну, блядь, ну что трошки, ну что трошки. Прикол, прикол вообще в том, что когда ты, типа, на подкасте говорила, что можно уже на, на пол ляма позариться, я такая сижу и думаю... Что ты мечешь вообще? Какие полляма вообще? Это... Ты, ты вообще мужик разбирается, Ты вообще, блядь, цифры считать умеешь, чи нет? Я вообще сижу у меня. Я не знаю, это, наверное, было даже видно на своем подкасте, как ты сказала, я такая. Я замок, такая. Я просто понимаю, сколько предстоит работы еще сделать, и как это все происходит, как всегда это все в конце происходит. И я сижу такая. На Конечно. Да-да, понял типа цаи типа, а я ты потом понял типа цей, подрисую да. под, два нолика тебе подрисую и типа и на этом в принципе все. В чем-то вообще минимальном и, например, наши взгляды на сферу, на людей, типа они очень похожи и это тоже очень сильно сыграло вообще в том, какие мы результаты вместе можем делать. Такого коннекта вообще именно с человеком, с которым я познакомилась блять, вообще в онлайне, у меня ни с кем такого не было. И свои результаты, и оно-то и дало то, что мы друг друга уже поняли. Даже взять те, те моменты, как «я вам пожалуюсь». Вообще там занято, у тебя там свои дела и так далее. Я, блядь, тут давай голосовое, где я ну Делаем типа запуск, считай, мы делаем запуск регулярно раз в два с половиной, в три месяца. И каждый раз его плюс, плюс, плюс доказывает плюс до кассы, плюс до аудитории. В Телеграме уже, блядь, почти 3000 аудитории, понимаешь, блядь, начинала только с того, что давай создам Телеграм-канал. Помнишь, как мы его создавали, чтобы 20 идей рилсов туда скинуть? И... на типа, даты, типа, гайдик просто людям 20 идей рилсов. И я не меняю название специально, потому что в этом названии есть эта история этого канала. аудитория. В днях девочка написала, что, блядь, типа, я, это единственный канал, который я нашла, где реально можно что-то узнать. Риша, да, я там с тобой была на первом запуске. Иногда как задумаешь, что а, реально там, ну, мой рост там вообще в боге в проявлении себя вообще и так далее, он а, именно с тобой происходил. Ищу, вау, як, якусь квитку. Ты за последний год публикации выложила 300 лет мы короче как-то сработали в пиздец типа реально это уже такой тандем который ну походу ну это уже все я себя вообще с другим человеком я себя вообще не вижу я не хочу я не хочу никого другого я хочу кивани ну это реально сработали в пиздец 120 грубо говоря последний 510 x5 почти с ума с этим можно. И что очень классно, это даже стало чем-то больше, чем просто, э, чем просто, когда я тебе плачу за твои знания. Чем-то, что-то, что-то в этом есть. Ведь уже надо новый подкаст записывать, понимаешь? Полляма, блядь. Mm -hmm. <laughs>